допустили наступ на Харьковщину ну самое главное что разведка наша давно давно знала о том что нападут и на харьковскую область, и на сумскую вот ждем когда там орки начнут еще идти и туда Ну самое главное что это конечно же отвод глаз от главной поставленной задачи это не взять харьков а все-таки взять купинск и зачистить донецкую область такая задача стоит у врагов ну и самое главное их цель этой весной это и лето это взять часов Яр, чтобы сомкнуть со стороны Харьковской области, да, то есть Купинская и со стороны значит, часового яра, да, дойти, значит, до Краматорска, до Славянска, да, и вот так сомкнуть как бы, кольца. Вот, как бы это самая главная задача. Ну и главная точка преломления для них, для врагов, это взять Покровск. Дальше они выходят на Днепр значит, на, на, это, на Павлоград, да, то есть на Днепропетровскую область, и где может действительно быть провал фронта. Но, дорогие друзья, всех вас хочу обрадовать, дорогие друзья. Мы просто волчански этих волков северных остановили. И самое главное, конечно же, ни в коем случае нам не, это самое, нельзя пропустить врага ближе, чем на 40 километров к Харькову, иначе он его начнет нещадно полить из артиллерии. И, слава тебе, Господи, очень хорошее как бы, расположение звезд, что врагу не удастся не только дойти до Харькова, но да, ну и мы еще и сделаем очень большие препятствия в том, что он вообще может продвигаться каким-то образом в Харьковской области, тем более Владимир Зеленский, которому я, кстати, говорил, что может ожидать покушения, и он предварил все покушения в мае месяце. Да, и он остается в Украине, и, конечно, занялся конкретно фронтом. И, конечно же, самое главное, что мы даже врага сдержали, дорогие друзья, на юге страны, в Херсонской области, и Роботино мы тоже не сдали. Это абсолютнейшее псо что враг забрал Роботино. В общем, поражение украинской армии заканчивается в середине мая вторая половина мая – это, конечно же, э, укрепление наших позиций с возможностью даже потом идти в контратаку уже этим летом, а может быть даже в большей степени, я смотрю, звезды склоняют к, это, к осени. Поэтому нужно вздохнуть, э, вот, расслабиться. Э, самые плохие новости для Украины закончились. Ну а после того, как к нам приехал сам сэр Блинкин и спел нам под гитару, то можно уже конкретно говорить о том, что перелом в борьбе против ворков наступил. Ну и нас ждет очень жаркое лето, где Украина постепенно-постепенно начнет переламывать своего врага. И это несмотря на то, что значит, наши западные партнеры фактически поставили нас на грань капитуляции, которая призывает сейчас перед поездкой значит, к Си Цзиньпиню в Китай, Лидер, значит, Россия. Непонятно, это двойник или тройник, потому что э, на инаугурации Владимира настоящего Путина был двойник Путина, а на параде был уже тройник Удмурт. Да. Банкетный был 7 мая на инаугурации так называемого Путина, а 9 мая там уже был вообще тройник Удмурт. Вообще. Ну и самое главное, что Китай и Россия будут склонять к капитуляции Украины, значит, находиться в тех реалиях, в которых они находятся, к олимпийскому, значит, так сказать, перемирию Макрона. Но, наверное, все это ничем не закончится, тем более планета Марс в огнеопасном уровне будет находиться целый май и первую половину июня месяца. Поэтому война не может быть остановлена, и никаких-то мирных переговоров в ближайшие месяцы я не вижу. Будет наступ на сумщину. Уже уже собрались, уже будет предотвращено. А, ну вообще провал на, на Харьковщине только по одной причине состоялся – коррупция в армии. И мы должны понимать, что когда идет, а, значит, война, коррупция только вырастает. Если у нас все было плохо на гражданке с коррупцией, то во время войны воруют двойными, тройными суммами, даже по сравнению с тем, коррупция вырастает, что было на гражданке. Поэтому ничего не было создано, никаких фортификационных значит, сооружений значит, Харьковской области. Все было разминировано, непонятно, почему нет мин, минных полей на, на, границе. Все это как бы было понятно, учтено, и сейчас, конечно, будут возводиться очень масштабное сопротивление. И, конечно же, под большим прицелом значит, участки в Сумской области, в Харьковской области, чтобы враг ни в коем случае там не прошел. Поэтому еще раз, украинцы, спокойно вздохните, нападения на Харьков не будет, ну и самое главное, сейчас будет в ближайшем будущем выбито из того же Волчанска, да, из других значит, сел, которые находятся на границе с Россией, до да, Орки, и в конечном итоге там все будет зачищено. Ну и самое главное... Самая уязвимая точка, которая вот, самая опасная для нашей страны, это Часов-Яр. Опять мы его устоим. Да, если мы его не сдали до 9 мая, о чем просил двойник Владимира Путина, то мы уже точно не сдадим этот час яр Ну и самое главное, ни в коем случае нам нельзя значит, допустить сдачи Покровска, потому что это будет стратегическое поражение. Навище Энтони Блинкен снова проезжав до Киева? Добрый, добрый следователь, я всегда вот так смотрю, если к нам приезжает злой следователь, это Джейк Салливан, значит все, все будет хреново, все будет плохо, какая-то фигня полная. Помните, он приехал и начали нещадно после его визита обстреливать Киев просто, Одессу, Харьков, все летело по это самое. Приезжает Бринкин и почему-то обстрелы прекращаются, мы начинаем врага отгонять от своих границ все то, что враг говорит, что он там взял работино, там, или он продвигает, захватил волчан, все это оказывается фейком. Ну и добрый следователь привез нам очень добрые новости, что Украине действительно будет оказана очень большая поддержка, и что да, действительно будут идти переговоры, но на условиях Украины, и что все будет положено значит, в июне месяце, как раз когда у нас комета зеленого цвета, которая изначально была дьявольского красного цвета, она превратилась в зеленого, а и подлетает на самое близкое расстояние к Земле. А всегда кометы меняют реалии, да, и могут даже закончить какую-то любую войну. По крайней мере, мирные переговоры, да, не то, что мы должны стать Украина, как Северная и Южная Корея, распрощаться с нами, с нашими территориями, об этом даже речи не будет идти на этих переговорах. Все ведет к тому, что поставка оружия будет Украине продолжаться, и мы уже осенью с позиции силы действительно можем начать эти переговоры уже окончательно и бесповоротно. Тем более в Москве могут происходить самые главные чудеса, которые только могут быть. Ну, вот мой прогноз был, я всегда говорю, что никогда Дмитрий Патрушев не станет ни премьером, ни тем более президентом. И вообще его значит, папашу Николая Патрушева вообще снесут. Вот так и случилось, дорогие друзья. Фактически ФСБ, КГБ отстранено от власти, да, и сейчас уже бразды правления берет в себя это Чемизов, да, через Мантурова, который всегда сидит по правую руку от двойника Путина и фактически все начал заправлять. Ковальчуки победили вместе с Чемизовым, башню, значит, КГБ ФСБ. И это супер классная, прекрасная новость. Дальше подковерная борьба, борьба у них только будет и дальше продолжаться. Ну а не район час, когда и завалят еще башню Ковальчуков, несмотря на то, что Борис Ковальчук стал сейчас значит, представителем счетной палаты общей, да, он возглавил эту палату. Но рано или поздно могут происходить очень большие чудеса, особенно осенью, в конце года, в начале зимы. Ну и поворотная ситуация уже случится в следующем 2025 году. Нумерологически он всегда связан с завершением некого цикла. Я считаю, что это будет завершение войны. 2 плюс 2 плюс 5 это девятка, а 9 в нумерологии это завершение всего, чего, что было начато значит, до этого. Поэтому завершающая стадия переговоров, окончание конфликта будет уже в следующем году, когда клан значит, Ковальчуков тоже пойдет, дорогие друзья, и тогда более-менее на авансену выйдут мирные люди типа мэра Москвы Собянина. Будем надеяться на это. Чи вплинуть на хід війни кадрові зміни в уряде России? Ну, очень, очень серьезным образом самая негативная информация для нас это было, конечно же, что, значит, министром обороны у них стал вот этот самый человек, который похож на Чикатило, дорогие друзья, на убийцу серийного убийцу маньяка, который там, когда еще был Советский Союз, убил там, не знаю, там, по-моему, более 50 людей, говорят, 52 человека, как 52 миллиона, которые жили в Украине, значит, в 91-м году. Вот он там был каннибалом, убийцей, да, и вот чего мы видим, что этот Белоусов, Прямо на него похож, как две капли воды, понимаете. Ну и плохая новость у него. Во-первых, он родился в день инаугурации фейкового Владимира Путина, да, в 17 марта, вот, и он родился в этот день, да, происходили как раз инаугурации в этот день, где, значит, патриарх Кирилл сказал, что надо править двойнику до скончания века, то есть до конца света, то есть намекая на то, что он должен вообще взорвать, наверное, ядерную бомбу, ну и, конечно же, этот значит Андрей да, его зовут, да, Андрей Белоусов, ну, он с белыми усами, да, получается, он такой не особо коррупционер, да, он, не сказать, что он полный бессеребренник, но точно финансы и деньги это не его ситуация. То есть он должен конкретным образом посчитать, сможет ли значит, российская армия со всеми ее коррупционными методами, да, закончить войну победой или все-таки не хватит селенок, да, действительно провести аудит, посмотреть, какое состояние разграбления значит, шаманом Шойгу, да, всего того добра, которое было. Поэтому, конечно, для нас очень плохая новость. Действительно, стал тот человек на пост министра обороны, который может просчитать, есть ли шансы у России победить Украину, есть ли возможность вести войну в долгу до следующего срока нынешнего двойника Путина. да, ну, По ведической астрологии, что окончательно и бесповоротно, значит, война э, может закончиться, э, ну, война может и перемирие достигнут уже быть в 2025 году, то есть заморозка конфликта в 2025 может произойти, а уже окончательно все подписи, э, все, э, когда полностью, короче, э, нам будут уже выданы репарации, когда все это уже окончательно будет подписано, Растаможено, да, можем даться совет до 2029 год, когда действительно заканчивается по ведической астрологии цикл Юпитера, который у нас находится в Доме войны. И начнется эпоха Сатурна, да, период Сатурна. А Сатурн в натальной карте Украины находится в Доме финансов и денег, когда действительно в Украину пойдут очень такие массовые инвестиции. И действительно мы уже будем тогда входить в Евросоюз, нас заберут. И в НАТО уже в конечном итоге. То есть развязка может оказаться немножко позже, да, чем бы хотелось, но тем не менее действительно вот аудит и способность, значит, воевать России в долгую, Прежде всего для этого поставлен этот ужасный человек, который теперь не будет давать возможности иметь большие коррупционные схемы. Это говорит о том, что российская армия может усилиться раза в два, в три. Понимаете, просто перестанут красть, в три раза будут меньше красть значит, на войне, чем было это при Шойгу. Для нас это очень плохая, ужасающая да, новость, но начнет она действовать только через полгода. Все равно все еще идет инерция Шойгу, то, что они успели раскрасть, да. Ну, Поэтому нам очень важно успеть завершить военные действия и заморозить конфликт в ближайшие полгода, потому что дальше действительно этот ужасный Белоусов белоусовщина, я бы так сказал, это может неожиданно против Украины очень серьезным образом сыграть. Поэтому, конечно, нужно таким образом заканчивать военный конфликт к весне следующего года. Какой результат принесе саммит миру в Швейцарии? Ну, это очень хороший показатель. Во-первых, в июне прилетает комета, которая может развернуть и закончить войну. Может, не сразу, а постепенно, как она уже будет от земли уже уходить, постепенно, ну кульминация проекта "Мир" значит, за Украину, да, может начаться как раз в середине июня. Тем более, что Юпитер и Венера, две планеты большого счастья, будут знаки переговоров в близнецах. Это может говорить только об одном, что да, эти переговоры дадут начало миру, перемирию в нашей стране. И война, дорогие друзья, очень скоро закончится. Ну, очень скоро, это ближайший год. <с> И, ну, мы, мы уже так в войне больше двух лет, да, поэтому год это, ну, это прям прилетит очень быстро, потому что, ну, может очень быть сложная у нас зима, действительно могут быть сложности с отоплением, с электричеством. Ну, наверное, будет самая вот такая сложная зима. А дальше, конечно же, многое поменяется в Московской федерации. Там случится переворот, окончательно бесповоротно будут устранены от власти силовики, и, конечно же, на этом война закончится. И я думаю, наверное, вот большая гражданская война либо переворот да, в Москве приведут к окончанию этого конфликта. Ну, а самое главное, что Зеленского нужно просто сделать выдержку, ни на какие перемирия не идти в 2024 году. У него звездный час для Украины нашей в 2025 году. там может развернуться все неожиданно и так, как нам, как нам надо. В этом же году мы только можем пойти на фактически на капитуляцию Украины и до да, разделения Украины на две части, как Северная и Южная Корея. Но нам этого не надо. Яким будет развитие ситуации в Грузии? Грузия будет очень бурлить. Действительно, это очень какая-то сложная ситуация в этой стране. Да, у них сейчас может происходить революция, которая окончательно и бесповоротно приведет к власти абсолютно новых людей этой осенью. И, конечно же, это конец Иванишвили, конец его значит, мафиозной власти. И она падет окончательно и бесповоротно в этом году, в и Скажу вам радісну новості. Михайло Сакашвілі, все таки виживет, да, і вийде з тюрми. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.